Всем привет, дорогие друзья! Сегодня мы будем записывать свои очередные летсплеи по игре Танки Онлайн. Играем сегодня на полигоне в сочетании Викинга Молоти в краске Инферно. Играем мы до 150 точек. Нас начали что, что до этого времени нас начали что-то нагибать, но мы переодеваемся. Короче, у нас Нубадин один есть. И ник его полвади, он последний. Он флудит, ребят, он очень жестко флудит. Не знаю зачем, так, ребят, мы они достают от нас на пару точек, но они могут нас заточить, поэтому на, нам осталось 25 точек, а им осталось, сейчас скажу, 41 точку. Нам надо заточить тут на джиге, потому что, не знаю, ребят, у них он, очень много инферно, но, видите, уже много поменялись на другие красочки, потому что вот твенс бесит их, наши твенс, и они переодеваются под них. Так, убиваем этого. Так, где наш баллон? Так, лагерь. Так, надо убивать этого момента потому что он всех бесит. Так, вот, вот этот, этот полвади, он... Ну, так, что там урона наносит на своем гробе, но не очень то Он хочет играть, потому что он флудит. И очень саботажирует, ребят. Я не снял, но он даже не давал пройти нам на точку. Да, очень так печально, когда видите такое... В битве сразу включайте камеры ребят так у нас все подлагивает но это ничего так пулемет пулемет наверное уже проснулся потому что у них было три по пулемета, пулемет ребят ну это вообще офигеть офигеть ребят как это у них нагибучая была команда но сейчас мы что таких разносим Ну, не разносим а так кто они захватывают то мы но мы как видите впереди и кажется они им не удастся за как это нагнуть нас? Но у них есть все шансы, если у нас надо будет нобы. Главное, чтобы никто не лагал, ребят, чтобы все все играли нормально. Так, нам осталось 20 очков, вот и в чате пишет. Так, идем мы на точку сейчас. Смотрите, у них появился -то езида, это очень плохо для нас, потому что. А, все, мы их ездили, нормально. Так, убиваем этого пулемета. Пулемет нам очень много неприятностей достает, ребят. Очень много. У нас, у нас в команде ни одного нет э, э, резистов пулемета, и он просто нас разносит. Тупо нас разносит. Так, идем, ребята, по одной точку, Смотрите, я, опять эта мамонта изи далеко, Наверное, я опять переоденусь на молота. Потому что вот. Они меняются, мы меняемся. Они меняются, мы меняемся. У нас тут показуха гаража, ребят. Кто на что меняется? Ну. Я там меняюсь на молота. тварь тоже меняется на молота. Все одевают там вот эту красочку. Тигр. Одеваем Жигу, все на... одевают Инферно, ребят. А что не Зевса, потому что Зевс более мощный, мощная краска от Жиги и от Фриза. Так, надо убивать эту маму. Все, и мы ее слили, это очень хорошо, очень. Так, у них появилась, появился гром. Так, убиваем, убиваем грома, убиваем грома. Видите, гром нас убивает, потому что он, мы наносим огромный урон. Цвет красавчик, наверное, и ребят возьму изиду, чтобы лекать наших союзников. Так, гром, ты что тут сидишь? Иди на точку, блин. А то из-за тебя еще продуем. Да хотя он много урона им наносит. Да, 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 пусть сидит. Так. Он их там тупо добивает. Или мы их добиваем он им наносит урон, а мы их добиваем. Да, ребят, можно и так. А можно и так, что он <соединяющий> добивает всех, и мы наносим урон. Но все равно э, точка должна быть оставляться чистой. Так, ребят. Убиваем этого. Так. Давай гром разберись. Так, убиваем, убиваем, убиваем. Нас убили. Так. Ребят, у нас 134 точки. Так, о, как мы быстро захватили точку. Все, мы должны держать ее, держать. До конца, ребят. Мы должны победить в этой битве. Ого, ого, все, все, все. Я просто тупо напугался. Я думал, все, рак, рачи, ракушка я. Не, реально, ребят, я ракушка. Видели, как я только что вступил? Чуток от пуле, э, пулек от пулемета и все. Меня просто за, <с> заносило по всей карте. Так, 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 так. Все, так, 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 мамонт. Так, все, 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 сливаем, сливаем их. Так, нормас. Так, у нас голдик, ребят, ну ничего, мы должны захватить точку. Потом уже голд. На не сейчас на голд просто тупо насрать, ребят. Главное, меня сейчас точка волнует. Ну, потом можно и голдик словить. Вот, мы уже нашли точечку. Ну, так, ребят, мы должны держать точечку. О, Изида, спасибо тебе большое. Только бы нас не слили из-под голда, ребят. Так. Два и рикошет. Ну, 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 не сливайте нас, ну. Так, если да лекает, лекает, но мы его не берем. И берет его игрок по ником скику 100. Ну, ничего. Зато мы держали точку целых 20 секунд. Это очень хорошо, ребят, потому что это... Мы навели... Да, мы навели две точки. Это очень хорошо. Так, нам остается уже 11 точек, да. Да, 11 точек. Это очень немного, это мало. Но мы должны держать до конца, потому что мало ли что там они захватят, и только мы будем появляться с респа, они нас тупо с респа будет убивать. Поэтому надо вот убивать их. Так, ребят, убиваем этого. Наверное. Нет, мы не убьем, потому что он только что с респа пришел сюда. Так, гром, ребят, гром. Так, убиваем этого сказал Грома, убивая рикошета. Ну, это рефлекс, ребят, потому что рикошет был близок. А Гром мог мне слить еще. Так, вот видите, о чем я говорю. Только что они захватили. И надо, чтобы мы держали их. Они, не, они не... Так, так, так. Мы захватываем, а теперь надо убивать этого мамонта вот Твинса. Жига, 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 жига. Блин, мы ничего не захватили. Это плохо. Так. У нас 1200 опыта мы набили сегодня. Так, хорошо. Опять идем на точку. Опять пытаемся. Все, мы ее захватили. Теперь убиваем Грома. Все, мы убили Грома. Теперь убиваем маму-то пулемета. Маму-то вулкана. Извините. Да. Так, мы его убили. Точнее, он сам уничтожился. Вот это да. Вот это поворот. Так, ребят, хорошо. Давай. Да... Они не должны. Нет, они захватили. Так, опять мы захватываем. Так, все нормально. Так, Теперь надо искать противников, которые очень нам надают урона. Которые нам очень бесят. Так, меня слили. Быстро как-то слили. Два рикошета, они вообще нагибучие. Так, ребят, мама тут фенс. Вот эти. Один там в АФК Ничего, сейчас. У Изида лекает. Так, надо убивать Изиду. Не убьем Изиду, так, убили Изиду, убиваем и этого. Все, и теперь мы захватываем точку спокойно. Да? Или нет? Да, да, да. Все, все, все. Точка наша. Вот пулемет. Молодец, гром хоть что-то делает. Так, ребят. У них появилась релька. Надеюсь, она не мпк -шнуты. А, у них появилась вас парели, по ребят. Но это очень хорошо. Но не удалось им нас нагнуть. Грабануть. Ребят, да. Я играю не сначала, я играл только... Когда у них, у нас, то есть, было 60, а у них было 50, да, 50 точки. И они нас догонили, короче, догонули, а потом мы их нагнули, вот, вот так. Догнули, а потом мы их нагнули, ребят. Тупые слова, да, я знаю. Так, нам осталось три точки, давайте их... Сейчас быстренько сделаем. Только что мне, короче, нас пулемет сольет, да? Ну да. <laughs> ребят, видите, какая у него само само прицел, да, ребят. Он вообще офигеть. Так, Твенс разбирается с пулеметом, это хорошо. Вот этот Твенс, надо его убивать, потому что Твенс и пулемет и Жига нам очень много урона и неприятностей предостают. Так, мы их убиваем. Так, он с вами столкнулся. Все, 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 давайте захватывать. Нет, фриз появился. Все, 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 все наши едут на точку. Все, мы захватим точку, да. Мы захватили точку. Топа. Теперь надо ждать две точки. Да, ребят, отлично у нас получился. Что в этой битве было три голода, но я не снял их, потому что я хотел по увидеть, получится у нас это нагнуть или нет. Не, я хотел поделиться с вами еще. Вот мы нагнули их. Они хотели нас грабануть, но неудачный граб. Наверное, так и будет называться этот летсплей, ребят. Опа, ребят, у нас кто-то фикашничает. Он покинул и вступил. Это очень плохо. А вообще, ребята, это очень плохо. Потому что они еще могут затащить две точки, ребят. Хе. Да, это очень плохо. Смотрите, игром не играет. Блин, что такое? А, ну, все, играет. Давайте захватывать точку. Вы чё? На точку. Мы не хотим проиграть, но. Ну? Потому что у них еще не все потеряно. Две точки нам осталось, а им... Так. Вот лагануло. Гона точка, блин. Так. Тану надеюсь, наш. Да, Тану Твинс наш. И Тану Так, мы захватываем точку. Так, сейчас будет 149, наверное, да. Вот сейчас убиваем этого. Так, 149 стало. Убиваем этого. Так, мы его убили. Изида, изида, изида. Так, одна, одна точка, ребят, осталась. Но у них просто тут тупо нет шансов. Но это было бы очень эпично, если они нас нагнули. 150 на 149. Но это вообще охренеть. Но этого не будет, ребят. Я вам это обещаю. Я офигеть, как хочу победить. Так, все, все, все на точку идут. Так, а где все? Так, ага, вот они все вас по он взял. Ну, нормально. Для нас это вообще охренительно. Пусть берет. Хоть вас пожигуем. Первое. Жига. Это лучше. Так, так, где, где все наши? Нам не нужно давать им. Потому что... Это офигеть. Оп-оп-оп-оп-оп. Все, ребят, мы победили нам дали 1800 кристаллов. Ну, я поделился с вами с неудачным грабом наших противников. Ну, думаю, на этом все. Ставьте палец вверх, если вам понравился этот, это видео, этот летсплей под номером 9. Ставьте палец вверх, подписывайтесь на мой канал, ну и лайкайте, конечно. Ну и всем пока-пока.